Всем привет! В этом видеоотзыве я расскажу про Hilton Charm Waterfalls Resort. Первое, что бросается в глаза, довольно большая ухоженная территория. Номера расположены в три ряда вдоль моря террасами, морю ведет фуникулер. Ресторан расположен в главном корпусе. За номер Делюкс на ресепшене предлагают доплатить 30 долларов в сутки. Номера ощутимо уставшие. Мебели санузлы старые, но чистые. В номере есть фен, утюг, гладильная доска, телевизор, сейф, холодильник и туалетные принадлежности. Убирают тут довольно хорошо. Воду, полотенца, чайные и ванные принадлежности обновляют ежедневно. Обслуживающий персонал вежливый, веселый и энергичный. По-английски и русски понимают и говорят все ключевые сотрудники. Питание нормальное, но ассортимент практически не меняется. Каждый день один и тот же набор блюд с небольшими вариациями. Несколько блюд из мяса и рыбы. Деликатесов нет. Из фруктов есть дыня, финики, грейпфрут и апельсин. Кофе растворимый. Натуральный можно выпить за 2 доллара. На территории отеля есть 5 бассейнов. Из них 2 с подогревом и почти каждый с баром. Есть большой бассейн с морской водой. Горок нет. Пляж небольшой, точнее несколько песчаных площадок. Две из них возле воды, вход в море, песок. И еще одна возле старого понтона, без входа в воду. Ривка для шарм шейха среднего уровня. Трансфер в аэропорт занимает 25 минут. До площади Соха 20 минут на такси. До колоритного старого рынка можно дойти пешком за 20 минут. В общем, Hilton Charm Waterfalls Resort – неплохой отель. Немного странно, что нет горок, зато есть фуникулер. Спорное, но преимущество. Отдельно стоит отметить хорошее расположение отеля. В шаговой доступности есть много магазинов и лавки с фруктами. Если это видео было вам полезно, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Если есть вопросы, задавайте в комментариях. С радостью отвечу. До встречи!